Всем привет! Меня зовут Артем, и вы на канале Коптим вместе. В сегодняшнем нашем выпуске мы с вами приготовим прекраснейшее и простецкое блюдо. Это скумбрия горячего копчения. Что нам для этого понадобится? Смотрите и не переключайтесь. А наше видео будет разбито на 5 частей, на 5 этапов. Итак, по порядку. Первым этапом мы с вами разделаем нашу рыбу. Вторым этапом мы ее засолим. Третьим этапом мы ее повесим подвялиться. Четвертым этапом мы ее, разумеется, будем коптить. И пятым этапом дегустировать. Поэтому не будем терять времени и начинаем с первого этапа. Слышь, скользкая, а чуть бы тебе раньше не закоптили горячим способом. На моем столе находятся 2 скумбрии. Весом порядка 350 грамм каждая. И какие специи, какие ингредиенты нам для этого потребуются, чтобы ее засолить и в дальнейшем закоптить. Да очень простые. Это соль поваренная и сахар. А теперь конкретно по пропорциям, по граммовкам. Соли я буду использовать 8 грамм на одну рыбку. И сахара я буду использовать 2 грамма на одну рыбку. Вот такие незамысловатые ингредиенты. Я хочу получить именно вкус натуральной рыбы. Не хочу специально добавлять сюда приправу для рыбы. Просто соль, просто сахар и просто копчение. Все. Берем рыбу, отрезаем бошку. Так бы вам рассказали, на каком-то другом канале. Но мы-то сделаем все как положено, чтобы вам было понятно. Разделываем нашу рыбу следующим образом. Отрезаем голову, вспарываем брюхо, убираем все внутренности и, самое главное, убираем черные пленки, потому что они впоследствии дадут горечь. Мы же хотим вкусно кушать, горечь нам совсем не нужна. Все, приступаем. Ну что ж, друзья, закончили мы первый этап. Это разделка рыбы. Вот до такого состояния мы, соответственно, ее разделали. Вычистили все внутренности, почистили черные пленки, убрали. Вот. И уже, соответственно, рыбу промыли. Теперь мы переходим ко второму этапу. Это засолка нашей рыбы. Теперь мы просто берем соль и сахар и смешиваем либо соль в сахар, либо сахар в соль. Перемешиваем. Далее помещаем нашу рыбу в обычный пластиковый контейнер. Берем рыбу и начинаем процесс посола. Просто сыпем посолочную смесь в разрез рыбы. Также обрабатываем нашей смесью ее с внешней стороны. Данный посол рыбы у нас является сухой. То есть мы с вами засаливаем рыбу сухим посолом. Ну и также засаливаем вторую рыбу. Как вы видите, мы обработали нашу рыбу посолочной смесью. Со всех сторон обязательно. Накрываем мы нашу рыбку крышкой и убираем ее ровно на 1 сутки. За это время она полностью просолится. Все. Всех вновь приветствую. У нас прошло порядка 20 часов. Рыба наша полностью просолилась. Мы ее достали из холодильника. И теперь мы ее сейчас промоем. Уберем с нее лишнюю соль и сахар. Промыли нашу рыбу. Теперь приступаем мы к такому промежуточному этапу. Это обвязка рыбы. Обвязывать мы ее будем обычным бытовым шпагатом. Для чего это нужно сделать? Как вы помните, мы коптим с вами рыбку горячим способом, поэтому она может развалиться. Чтобы данной ситуации не произошло, мы ее для этого и обвяжем. Я начинаю обвязку со стороны хвоста. Делаю узелок, второй, но не сильно затягиваю. Далее, просто наблюдайте за руками.
ловкость рук и никакого мошенничества. И раз. Два. Далее продеваем с обратной стороны рыбы под шпагат кончик веревки. И под хвостиком здесь тоже, где мы не сильно затягивали, тоже продеваем. Теперь завязываем. Обвязка рыбы завершена. Ничего сложного нет абсолютно в этом процессе. Получилось у меня, 100% получится у вас. Вот и все. Ну и теперь мы обвязываем вторую рыбку. И переходим к следующему этапу. Это сушка-вялка. За 1,5-2 часа с рыбы стечет лишняя влага, и она уже будет годна к копчению. Фух! Ну, наконец-то! Самый сложный этап подошел к концу. Рыбу мы развесили в сушильно-вялочную камеру. Наконец-то, Андрюх, справились, да? Дай пятулечку. Молодец. Все, остальное уже ерунда. Закоптим, попробуем. Все это уже мелочь. Все, закрываем камеру и ждем. Прошло у нас около 2 часов. Теперь открываем сушильно-вялочную камеру и достаем нашу рыбу. 100% она уже полностью подсохла. Именно для горячего копчения будет то, что нужно. Ну да, мы видим то, что с нее стекла лишняя влага. Теперь мы ее берем, несем в коптильню и приступаем к 4-му этапу. Это копчение. Рыбу мы повесили в коптильню. Вон она болтается. Теперь мы включаем саму коптильню. Настраиваем ее на температуру в 55 градусов. Это как раз режим нашего горячего копчения, который больше всего подойдет скумбрии. Почему? Да потому что при данной температуре шкура наша не будет лопаться. Далее засыпаем щепу в дымогенератор. Коптить мы будем сегодня на ольховой щепе. Подаем дым в камеру и начинаем процесс копчения. По времени это у нас займет час 20. Ну, час 10, час 20, не более. За это время рыбка наша подзолотится так, как нам хочется. Захотите больше цвета, соответственно, поддержите ее дольше. Но мы сделаем именно так. Что у нас получится, всеми увидим чуть позже. Начинаем. Температура в 55 градусов у нас выставлена. Теперь засыпаем щепу в дымогенератор, поджигаем и подаем дым в камеру. Поджигаем дымогенератор. Теперь откроем камеру и посмотрим, поступает ли дым. Все в порядке, дым начал поступать в камеру. Теперь мы полноценно начинаем процесс копчения. Закрываем и ждем час 20. Ну и что ж, настало время открывать нашу коптильню и смотреть, что у нас там получилось. Я думаю, за это время наша рыба полностью приготовилась и обрела нужный нам цвет. Ну, сейчас откроем, посмотрим. Ух, дымок хороший, но не плотный. Друзья, ну это просто красота. Вы посмотрите, какой золотистый цвет. Самое главное, шкура у нас не лопнула. То есть это означает то, что мы выбрали правильную температуру для копчения. Ох, ну это просто обалденно. Ну гляньте. Одна краше другой. Ну что, побежали к столу? Давайте будем ее дегустировать.
настал пятый этап, долгожданный наш пятый этап. Это, как вы помните, дегустация. Поэтому не будем терять времени и приступим к этому наиприятнейшему моменту. Значит, единственное, что я хочу вам сказать. Рыбку после копчения, после коптильни, естественно, можно проветрить, убрать в холодильник и, к примеру, на следующее утро скушать. Но мы-то нетерпеливые, мы-то хотим все сразу, мы хотим сейчас кушать. Вот, поэтому мы ее кушаем, ну, уже, так сказать, немножечко подостывшую, но буквально через полчаса, как мы сняли ее с коптильни. Поэтому посмотрим, что у нас получилось. Ну, по виду, конечно, я думаю, вы сами все прекрасно понимаете. Цвет лег обалденно. К нам в гости приехал наш друг канала Владимир. Поэтому, Вов, давай подходи, давай попробуем. Приветствую. Привет, Артем. Я Привет. Вижу, что сегодня подготовился уже правильно, да? Ну, потому что ты меня ругаешь без конца, что я как приезжаю, все на сухую, да на сухую. Вот, пожалуйста. Молодец. За это отдельное спасибо. Чем богаты? Безалкогольные. Так, уберите его из кадра. Режем и пробуем. Что-то она тает, по-моему, даже не доходя до рта. Да? Заметил? Это точно. Ну что ж, берем по кусочку и пробуем. Глянь, как она разваливается. Это просто кайф. Вот просто... Ее не надо охлаждать долго. Да, я тоже считаю так же. Ну, друг, за твою успешную работу. Ох. Красота вообще. Просто. По соли как, Володь? Вот для меня идеально в этот раз. Солененькая. Она малосольная. Не то, что прям солененькая, она малосольненькая. Прям то, что надо. Подпенная вообще красота. Это было великолепно. Да. Ну что ж, друзья, на этой вкусной... так сказать, пенно-рыбной ноте будем завершать наше видео. Что хочу сказать. Первый момент, пробежимся. Цвет, как вы видите, лег на рыбу за это время просто прекрасно при данной температуре. Ну, отлично, что сказать. По соли получилось, ну, на мой взгляд, ну, получилось действительно просто здорово, просто вкусно. Великолепно. Вот, тем более, он неподкупный. Вообще. И что хочу вам добавить, друзья мои, обязательно приготовьте по этому простейшему рецепту. Нет у вас такой большой коптильни, да закоптите в железном ящике. Только посолите именно так же, как я вам показывал. Соль и сахар. И в завершении, друзья мои, обязательно подписывайтесь на наш канал, ставьте большие пальцы вверх, пишите комментарии, задавайте любые вопросы. Давайте дружить. Давайте дружить вкусно. Ну что, режем еще, да? Ну, колокольчик не забываем. Да. Ух. Режь, давай. Да режу. Ух. А мы будем... Продолжать. Ох.